Сегодня мы поднимем с вами тематику насчет вот такой вещи. Кто угадал, что это такое? Кто угадал, получит пирожок. Как раньше были. Два наперсточники. Два пусто, в одном капуста. Где капуста угадал, вы получаете гонорар. Я называю это карманный костерок. Это жидкостная горелка. Жидкостная горелка. Типа большой зажигалки. Карманный костерок без этого. Без дров. Костерок без дров. Допустим, я где-то беру на природе, и я сам говорю сам себе, ну что, Ирок, газ или сухое горючее, или карманный костерок. Давай карманный костерок. Но с ним надо быть жидкой. Проблема в том, что жидкость летучая должна быть. Или спирт хороший, 70%, или бензин. Такой. Для зажигалки. Бензин для зажигалок. Проблема в том, что когда бензином зальешь, огонь начинает все больше и больше, это нагревается, он хорошо летучий, хорошо испаряется, и огонь все больше, больше, и чайник, и потом мы будем кипятить чайник сегодня. Огонь вот так, выше чайника на полметра, это бензин, если. Спирт он немножко ловчей, хотя тоже потом больше, но он летучий. Есть вот такая фигня, вот красная, для розжига. Средство для розжига каминов там и мангалов вообще не летучее, вообще гореть не будет. Вот то, что здесь мокрое, сгорит. А там будет потом и потухнет. А там будет полное, а гореть не будет. Он не летучий. Но есть вот такая, нашел, я недавно купил. Жидкость для розжига. Вот более-менее. Но тоже она не летучая. Приходится ставить, допустим, под чайник вот это. И там потом сухое горючее немножко, кусочек, рядом ложишь, зажигаешь, чтобы нагревался. И тогда горит. Мы сегодня с вами проверим. Короче, придумали какую-то фигню, я не знаю. Ну так нормально, да, допустим, в лес идешь, вот, чаечек погреть, берешь, вот, заряжаешь. Такой бутылочки, вот, на чайник вскипятить, бывает одного раза хватает, вот, зарядка. Бывает добавлять надо. Вот такая бутылочка, половину берешь жидкости, на 2 раза хватает. Вот одна заправка, вторая заправка. Хватает на 2 раза. Я брал, удобно, да, не надо там баллоны, ничего не надо таскать, удобно, да, но... Давайте проверим мы сейчас с вами это дело. Возьмем. Шприцом. Зарядим. Наверное, 2,5 шприца. Надо быть туда. О, тяжеленький уже стал, блин. Китайцы придумывают для туристов, блин. Чтоб у туристов в кармане было всегда такой балалайка, блин. Вот 2 шприца. Чуть-чуть немножко еще.
Я включу чайник для начала и потом посмотрим в конце, когда закипит. Но воды надо брать столько, сколько на кружку надо, вот кружка. Столько надо воды брать. Иначе зачем лишнюю воду кипятить? Она вот-вот у тебя закипятится, а у тебя кончится бензин. И ты пострадаешь из-за того, что лишнего налил воды. А она не нужна, эта вода. Вот только кружку. Я налил кружку. Чайник вот здесь вот я повесил. Сейчас мы посмотрим. Я подожгу этот. Сухое горючее тоже подожгу. И сейчас камеру сниму, покажу я. Потому что другой вариант нету, блин. Я не знаю, как вам все это показать. Вот сухое горючее будет нагревать. И поджигаю я эту фигню. Плохая летучесть, блин. Но пошла немножко. Давай, камера, снимайся, ёхай. Вот. Сухое горючее горит. И вон там этот фитилек. Сухое горючее сейчас нагревает этот, который не летучая жидкость, блин, плохо она вон что-то горит. Это чайник. Вот так вот. Так, немножко прогреется. Жидкость плохая. Блин, бензина неохота. Бензин сейчас пойдет. Вот так вот. Где у меня рука? Через верх. Ну вот. Почти закипает уже. Чайник вообще-то со свистком, он должен свистеть. Но вон чайник содрогается. Ну там видно уже, что кипит. Кстати, это вторая зарядка уже. Я пока там провозился. Оно, конечно, быстрее было бы. Короче, на 15 минут. То, что я перезаряжал, ушло 15 минут. На два раза перезаряжать пришлось. Один раз перезаряжать. Блин, не послушаешь. Раскочегарилось. Плохая летучесть, приходится с сухим горючим, то, что без сухого горючего не пойдет. Костерок без дров, все, чайник готов. Можно заваривать. Вот такой маленький мерзавчик. Чайничек. Там чай. И этот чай, мерзавчик, мы нальем кипяток, не боясь, что он не кипел. Он кипел долго кипел, пока я тут возился с камерами. Он кипел нормально. Заварим мерзавчика. Ну вот так, 15 минут. Но это с камерой я возился, блин. 15 минут. Без камеры было бы немножко быстрее. А так и это надо, и это надо, и это надо, блин. Ну вот такая балалайка. Обзорчик. Я потом снял вот эту вот. Она тут была вот. Такая фигня. Лучше стало гореть. Я забыл совсем. Без нее. Надо ее снимать. И без нее. Горячая. Ну вот. В такой бутылке вон сколько ушло. Было так. Тут еще на 10 чайников. Такой костерок. Кому нравится, может покупать такой карманный. Гребка на жидкостном топливе. Ну ладно, счастливо вам, ребята. Пока. Смело можете покупать. Кому понравилась такая фигня, можете смело покупать в магазине «Туризм, рыбалка, спорт».